славь Тебя, окаянно мое жития деяний, Твое ли положу начало Христе, нынешнему рыданию, но яко благоутробе дашь мне прегрешение оставление. Гряди, окаянные душе, с плотью Твоей, изиждителю всех, исповежься, и останься прежнего бессловесия, и принесу Богу в покаянии и слезы. Первозданного Адама преступление поревновах, о знак себе обнаженно от Бога, и пресносущного царствия и сладости грех ради моих. Окаянной душе, что уподобилась еси первой Еве, видела бы еси зле, и язвилась еси горце, и коснулась еси древа, и вкусила еси дерзость на бессловесные снеди. Место Евы чувственное, мысленное мне бысть Ева, во плоти страстный помысл, показуя сладкое и вкушая пресно горького напоения. Достойно из Эдема изгнан бысть, яко не сохранив едино Твое спаси заповедь Адам, аж же что постражду, отметая всегда животное Твоя словеса. Присущная Троица и во единице поклоняемая, возьми бремя от меня тяжкое, греховное, и яко благоутробно дашь мне слезы умиления. Богородице надежды и предстательства Тебе поющих, возьми бремя от меня тяжкое, греховное, и яко владычице чистое, кающееся, приими мя. И возглаголю земле, внушай глас, кающийся к Богу и воспевающий Его. Вот мими, Боже, спаси мой, милостивым Твоим оком, и прими мое теплое исповедание. Согрешив паче всех человек, един согрешив Тебе, но ущедрый, яко Бог спаси творение Твое. Вообразив моих страстей безобразие, любостластными стремлениями погуби их ума красоту. Бурями злых обдержит, благоутробни, Господи, но яко Петру и мне руку простри. Оскверних плоти моей оризу, и околях еже по образу спаси и по подобию. Омрачих душевную красоту страстей с тластьми, и всячески весь ум персть сотворих. Раздрах ныне одежду мою первую, южами из тка зиждитель изначала, и оттуду лежу наг. В
облекся в раздраную ризу южи и с тками змей советом, и слышь, ты ждуся. Слезы блудницы щедрый и аз предлагаю, очисти меня, спаси благоутробием твоим. Возрек на садовную красоту и пристигся умом, и оттуда лежу наг и срамляюся. Белоше на хребте моем всеначальницы страстей, продолжающие на мя беззаконие их. Единого тебя в трех лицах Бога всех пою, Отца и Сына и Духа Святаго. Пречистая Богородица Дева, едина всепетая, моли прилежно во еже спастися нам. Огнет Господа иногда Господь одождив, землю содомскую прежде попали. На горе спасайся душе, яко же лот оный и все гор угонзай. Бегай запаление у душе, бегай, содомского горения, бегай, тление божественного пламени. Согрешив тебе един аз, согрешив паче всех Христе спаси, да не презреши меня. Ты, си пастырь добрый, взыщи меня, агнца, и заблудшего, да не презреши меня. Ты си сладкий Иисус, и ты си Создатель мой, тебе спаси, оправдаюся. Исповедуйся тебе спаси, согреших, согреших ти, но ослаби, остави ми, яко благоутробен. О Троице, Единице Боже, спаси нас от прелести искушений и обстояний. Радуйся, богоприятная утроба, радуйся, престоле Господень, радуйся, мать жизни нашей. Thank you.
дел Твоих, да не презришь и создание Твоего, да не оставишь и правосудие, аще един согреших, яко человек, паче всякого человека, человеколюбчие, но имаше яко Господь всех власть оставлять и грехи. Приближается душе конец, приближается, и не родишь, и не готовишься, время сокращается, восстание близ, преддверий судья есть, яко сони, яко цвет, время жития течет, что в сую метемся. Восприни, о душе моя, деяние Твоя, я же соделал иси, помышляя и сия пред лице Твое принеси, и капли испусти средств Твоих, рцы с одерзновением деяния и помышления Христу, и оправдайся. Не быть в житии греха, ни деяния, ни злобы, и я же о спасе не согреших, умом и словом и произволением, и предложением, и мыслью, и деянием согрешив, яко и никто же когда. Отсюду и осужден бых, отсюду препрен бых, аз покаянный от твоей, по своей совести, и я же ничтоже в мире, нужнейшее судье, избавитель мой и ветче, пощади и избави, и спаси мя, раба Твоего. Лествица юже виде древле великих патриарсих, указание есть душе моя, деятельного восхождения, разумного восшествия, аще хочешь и оба деянием и разумом и зрением пожить и обновися. Зной дневные претерпе лишений ради патриарх, и мраз ночные понесе, на всяк день снабдение творя посы, труждаясь и работая, да две жене сочетает. Жены медве разумея, деяние же и разум в зрении, лию оба деяния, яко многочадную, Рахиль же разум, яко многоутробную, ибо кроме трудов ни деяние, ни зрение душе исправится. Нераздельное существом, и слитное лице благословлю тебя, троическое едино божество, яко единоцарственное и сопрестольное, вопию тебе песнь великую вышних тригуба песнословимую. И рождаешь, и девствуешь, и пребываешь, и обоюду естеством дева, рождейся, обновляет законы естества, утроба же рождает нерождающие, Бог и те же хочет, побеждается естества чин, творит бо и лико хочет. Ищи житие мое, придох присно, тьма бобысь и глубока мне мгла, ночь греха, но я ко дне сына спаси, покажи мя.
Рувима подражая окаянный аз, содея беззаконный и законопреступный совет на Бога Вышнего, осквернив ложе мое, яко отчие он. Исповедуйся тебе, Христе Царю, согреших, согреших, яко прежде Иосифа братьев, продавшие чистоты плод и целомудрие. От сродников праведная душа связася, продася в работу сладкий, во образ Господень, ты же вся душе продалася и си злыми твоими. Иосифа праведного и целомудренного ума подражай, окаянное и неискусное душе, и не оскверняйся бессловесными стремлениями, присно беззаконующий. Аще и врови поживей иногда, Иосиф, владыко Господи, новообраз погребения и восстания Твоего, аже что Тебе, когда сетевое принесу. Тя, Троице, славим единого Бога, свят, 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 еси Отче, Сыне и Души, простое существо, единица присно поклоняемая. Из Тебя обличейся в мое смешение, нетленное, безмужное, Мать и Дева, Бог, создав и веки, и соедини себе человеческое естество. Слезы спаси очию моею, из глубины воздыхание чисти приношу, вопиющий сердцу, Боже, согрешивти, очисти мя. Уклонилась иси душе от Господа Твоего, яко же Лафан и Аверон, но пощади, воззови из ада преисподнего, да не пропасть земная тебе покрыет. Яко юница душе, рассвирепевшая, уподобилась еси Ефрему, яко серно от тенец сохрани житие, вперивши деянием ум и зрением. Рука нас Моисеева да укрепит, уверит душе, яко может Бог прокаженное житие, убелите и очистите, и не отчайся сама себе, аще и прокаженное си. Троица есть им просто, нераздельно, раздельно личней, единица есть естеством соединена, Отец глаголит и Сын, и Божественный Дух. Утроба Твоя, Бога нам роди, воображенно по нам,
Его же яко Создателя всех, моли, Богородица, да молитвами Твоими оправдимся. Грешей беззаконовых и отвергол заповедь Твою,
яко во гресех произведохся, и приложи их язвами струпы себе, но сам мя помилуй, яко благоутробен Отце Боже. Тайное сердце моего исповедах тебе, судии моему, вишь мое смирение, вишь и скорбь мою, вон ми суду моему ныне, и сам мя помилуй, яко благоутробен Отце Боже. Саул иногда яко погуби отца своего душе, о свято, не за по царство обрете, прослутию, но блюди, не забывай себе, скотские похоти твоя, произволивши паче царства Христова. Давид иногда, Бога Отец, аще и согреши сугубо душе моя, стрелою убо острелен бы из прелюбодейства, купием же пленен бы их убийство томлением, но ты сама тягчайшее дело не дугаешь самоходными стремлениями. Совокупи убо Давид иногда беззаконию беззаконие, убийство же любодейство растворив, покаяние сугубое показа Абие, но сама ты лукавнейшая душе соделала иси, не покаявшийся Богу. Давид иногда в образе, списав яко на иконе песнь, ей же деяние обличает, ей же содея зовы, помилуй мя тебе, бо единому согреши всех Богу, сам очисти мя. Троице простое, нераздельное, единосущное, и естество едино, советове и совет, и свято три, едино свято поется Бог Троица, но воспой прослави живот и животы душе всех Бога. Поем тя, благословим тя, поклоняемся ти, Богородительнице, яко на нераздельные Троицы породила еси единого Христа Бога, и сама отверзла еси нам, сущим на земли небесная. Согрешивши, спаси, помилуй, воздвигни мой ум ко обращению, прими мя кающегося, ущедри вопиюша, согрешив ти, спаси, беззаконного, помилуй мя. Колесничник Илья, колесницы и добродетелей вшед, яко на небеса, но шашися превыше иногда от земных, сего оба душе моя восход помышляй. Елисей иногда прием милотелину, прият сугубую благодать от Бога, ты же, о душе моя, сия не причастилась иси,
благодати за невоздержание. Иорданова струя первой милостью иною, или семь свят всюду и сюду, ты же, о душе моя, сияни причастилася еси благодати за невоздержание. Сома нетида иногда праведного учреди о душе, нравом благим, ты же не ввела еси в дом ни странно, ни путника, тем же чертога изринешися вон, рыдающий. Гизиев подражала еси окаянная, разум скверный всегда душе, его же сребролюбие отложи понена же на старость, бегай гиенского огня, отступивши злых твоих. Безначальный отче, сыне собезначальный, утешителю благий, души правой, слово Божие, родители отца безначально слове, души живые зижде, троица единица, помилуй мя. Яко от обращения чевленицы, пречистая умная багряница Эммануилева, внутрь во чреве твоим плоть искася, тем же Богородицу воистину тебя почитаем. Острупися, тело болезнися, недугает дух, слово изнеможе, житие утмертвися, конец преддверих, тем же моя окаянная душе, что сотвориши, егда приидет судья испытати твое. Моисеева приведохти душе, миробытие, и от того всезаветное Писание, поведающие тебе праведные и неправедные, от них же вторые, о душе подражала еси, а не первые, в Бога согрешившие. Закон изнеможе, празднует Евангелие, Писание же все к тебе небрежено бысть, пророцы из немогоша, и все праведное слово, струпи твои о душе, умножишься, несущий врачу исцеляющему тебя. Нового привожду ти Писание указание, водящее тебя душе ко умилению, праведным оба поревнуй, грешных же отвращайся, и у милостиви Христа молитвами же и пощеньми, и чистотою, и говением. Христос во человечися призвах
покаянию разбойники и блудницы. В душе покайся, дверь отверзись и царствие уже. И предвосхищают я фарисеи и мытари, и прелюбодеи, и кающиеся. Христос во человечесе, плоти приобщившими, и вся ирика есть естества, хотением исполни, греха кроме, подобие тебе о душе, и образ предпоказуя своего снисхождения. Христос волхвы спасе, пастыри созва, младенец множества показа мученики, старцы прослави и старые вдовицы, их же не привновала еси душе, ни деянием, ни житию, но горе тебе, нигда будешь и судитеся. Постився Господь дней 40 в пустыне, посреди взалка, показуя человеческое, душе, да не разленишися, аще тебе приложится враг, молитвою же и постом от ног твоих да отразится. Отца прославим, Сына превознесем, Божественному Духу верно поклонимся, Троице нераздельной, единице по существу, яко свету и светом, животу и животом, животворящему и просвещающему концил. Град твой сохраняй, Богородительнице Пречистая, тебе, бо сей верно царство ей, тебе и утверждается, и тобою побеждая и побеждается всякое искушение, и пленяет ратники, и проходит послушание. Андрей честный и отче треблаженнейший, пастырю критский, не престай моляся о воспевающих тя, да избавимся все гнева и скорби, и тления, и прегрешений безмерных, чтущую твою память верную.